Всем привет! Буду разбирать сегодня свой кран однорычажный. Из его, получается, рычага потекла вода. Плюс он издает скрипы при повороте ручки, регулировки воды. Неприятные. И дерганью. Сначала достаю заглушку. Под ней скрывается винтик, который надо открутить, фиксирующий. У меня это небольшой шестигранник. Беру шестигранник. В отверстие нахожу там пазы винтика, откручиваю. После этого возникла проблема, что ручка это не снимается. Я немножко туда заливаю уксуса обычного столового, чтобы началась реакция, и подогреваю строительным феном. Температура там где-то около 80 градусов. Чтобы немножко ускорить процесс, и это буду делать на протяжении часа. Немножко остывает рычажок этот, я его подогреваю. И на протяжении часа приходится так помучиться. Потому что очень тяжело он там прикипел, это известь вся, вот видно, как она бурлит. И он вообще мертво сидел. Вот после часа только получилось его сорвать. Кстати, так достаточно легко он вышел. Я его не бил ничем там, ни молотком, ни ключами, чтобы не повредить. Видно, что он немного извести. Декоративную накладку я откручиваю просто резинкой. Она тоже очень тонкая, там листовой металл. И можно его повредить. То есть не стучать тоже по нему не надо. Там он мнется буквально пальцами. Я взял, чтобы для удобства, кусок резины. И на нем даже резьбы нету, там такие насечки. Для откручивания вообще самой буксы, картриджа, у меня есть и ключ. Ну, лучше, конечно, брать головку на 30. У меня в данном случае на 30. Потому что там такая гайка не супер мощная. Грани такие тонкие. Вот, я ее откручиваю. Достаю оттуда, в принципе, легко досталось. Видно тоже немножко грязи, там эти известь, водяной камень этот. Видно, что пазы там вот эти, они разного размера, поэтому я маркером не буду помечать. Там на ней, кстати, 2013 год написан. Ну, что-то похоже, 9 лет получается, я его не разбирал. Очень сильно прикипел этот краник. Сейчас я его разбираю, все запоминаю. Ну, плюс и на видео, конечно, записываю тоже, если что-то можно будет посмотреть. Есть такие небольшие ржавые отложения, но это как бы не критично. Само состояние неплохое, резинки силиконовые, в хорошем состоянии, они все гибкие, мягкие. Все разбираю, смотрю, как что стоит. Рычажок. Тут вот какая-то тоже грязь. Это известь насобиралась немножко на верхней керамической пластине. Тоже вот я вот все показываю. Такая сеточка корпуса. Ну, в принципе, конструкция несложно, можно собрать. Получается, я почистил, и сейчас уже собираю все обратно, в обратном порядке. Все элементы. Проверяю, как они будут собираться сначала, да. Чтоб не забыть. В сборе, конструкция вся. Пластинки эти керамические, они в хорошем состоянии. Решил все-таки почистить более тщательно все. Достаю этот фиксирующий такой штифт. Достаю этот язычок пластиковый, который рычажок, который двигает все эти керамические пластины. Все тоже там посмотрел, почистил, и сейчас обратно его ставлю. Собираю. Почистил уже все детали. Но все равно в итоге потом придется его разобрать, чтобы вот эту вот пластмасску смазать. Это уже будет дальше потом по видео. Потому что скрип этот, она вот эта вот пластмасска, которую я сейчас одеваю, она как раз скрип и создает. То есть я ее потом буду в итоге смазывать уже более тщательно. Сейчас я проверяю, скрипит, не скрипит, но потом придется все равно ее разобрать, дополнительно смазывать.
Все сейчас постепенно собираю. Все почищено. Пластинки, как я сказал, в хорошем состоянии. Рекомендуют обычно сантехники просто его немножко плотнее зажать, потому что они терутся друг от друга, и пластик терется, и у него получается же микроизнос такой. И эти пластинки ослабляются, они уже не так плотно прижимаются, и вода начинает подтекать. У меня она подтекала вот из этого язычка, вот этого рычажка маленького, сверху прямо, из-за плохого уплотнения. Рекомендуют просто вот эту гайку, которую я головкой откручивал, немножко поджать. Вот я уже ее собрал, кассету. И буду уже ее устанавливать, смотреть, что получится. Вот это пазы, куда надо попасть. На кассете тоже две такие бабышки. И получается, надо очень четко попасть, чтобы она не крутилась и стояла ровно горизонтально. То есть не наискосок, а то ее можно будет сломать просто. Я тщательно проверил, что это сделал. Поджал. Не буду проверять сейчас, как работает кран после очистки. Поставил этот рычажок управления и вижу, что он все равно скрипит. Он поскрипывает. Это мне, конечно, тоже не понравилось, как я уже говорил. И пришлось это дело опять разобрать. Я, в принципе, подозревал, что надо было там более серьезно это все смазать. Смазывается силиконовой смазкой специальной для сантехники. Вот эти вот две пластмасски между собой, они терутся. И вот туда нужно как раз положить немножко небольшой слой смазки. В принципе, туда вода и не должна попадать. Вся вода находится только где керамические пластинки. Вот здесь я буду ложить немножко смазки и собирать заново. Чтоб не прикипало, я что-то решил сделать так, немножко положить фум-ленты, чтобы она занимала вот это пространство между рычажком этим и вот этим язычком самой кассеты. Чтоб не было потом проблем ее доставать, феном греть, как-то мудрить что-то. Попробовать такой вариант. Думаю, неплохо. Сейчас проверяю, все отлично работает. Нету вообще никаких скрипов. Так что спасибо вам за просмотр. Подписывайтесь, ставьте лайки. Всем пока.